Здравствуйте, с вами Олеся, добро пожаловать на мой канал. В этом видео я хочу поговорить об этапах, которые вы должны пройти, чтобы эмигрировать в Канаду через экспресс-энтри, с того момента, как вы решили, что заинтересованы в эмиграции, и до того момента, как вы получаете визу на ПМЖ. Напоминаю, мы с мужем приехали в Канаду 3 месяца назад. Мы эмигрировали через программу экспресс-энтри и все документы оформили сами. И вам я советую сначала разобраться, что к чему, и только потом, когда вы поймете, что ситуация действительно сложная, обращаться к иммиграционным адвокатам и платить кому-то деньги. В моем первом видео, ссылку на которое я оставлю внизу, я делаю обзор программы экспресс-энтри и отвечаю на самые часто задаваемые вопросы. После него я получила комментарий, что там, конечно, много информации, но не совсем понятен порядок действий. Поэтому в этом видео я решила разложить все по полочкам. Итак, одним прекрасным днем вы решили, что хотите эмигрировать в Канаду. Что же делать дальше? Первым делом вам нужно выбрать программу иммиграции. Есть много способов получить ПМЖ в Канаде, и вот некоторые из них. Один из вариантов — это подать кандидатуру на программу Federal Skilled Workers в экспресс-энтри. Если у вас достаточно баллов, это самый быстрый способ, и вы даже в течение полугода можете эмигрировать в Канаду. Другой вариант — это подать через провинциальную программу. Там обычно гораздо ниже требования, но процесс занимает около 5 лет. Еще один вариант — это получить учебную визу в Канаде, поехать учиться и по окончании учебы попробовать подать через тот же экспресс-энтри на ПМЖ. Опять же, ниже требования, но на учебу нужно огромное количество денег. И еще один вариант — это получить рабочую визу, проработать в Канаде энное количество лет, потом податься на экспресс-энтри и получить дополнительные баллы за канадский опыт. Опять же, начальные требования ниже, но нужно найти работу. Сегодня я буду говорить про экспресс-энтри Federal Skilled Workers Program. Это та программа, через которую эмигрировали мы сами. Я уже готовлю видео о том, как оценить свои шансы на эту программу, и как только оно будет готово, я добавлю ссылку внизу. Итак, если вы хотите подаваться через экспресс-энтри, какой же следующий этап? Для заполнения анкеты вам не хватает одного данного. Это ваши оценки по английскому языку. Поэтому первым делом нужно сдать экзамен под названием IELTS. Этот экзамен включает в себя 4 части. Первая — reading. Это больше всего похоже на то, что мы учили в школе. То есть тебе дается текст, ты его читаешь и отвечаешь на какие-то вопросы. Вторая часть — это listening. На экзамен ставят запись, которая прослушивается только один раз, и параллельно нужно отвечать на вопросы. Третья часть — это writing. Нужно написать сочинение на заданные темы. И четвертая часть — это speaking, то есть устный экзамен. Нужно будет устно отвечать на какие-то вопросы экзаменатора. Имейте в виду, что даже если вы очень уверены в уровне вашего английского, вам обязательно нужно серьезно к нему подготовиться. Не знаю, как в других странах, но в Израиле этот экзамен проходит только 3 раза в год, и стоит он довольно-таки дорого. Поэтому лучше подготовиться как следует и сдать на хорошую оценку в первый раз. Дальше. Следующий этап — это подтверждение дипломов. Подтверждать диплом перед тем, как заполнять анкету, не обязательно, но этот процесс занимает несколько месяцев, и поэтому вы просто можете не успеть. На сайте канадской иммиграции вы можете найти объяснение об этом процессе, я оставлю ссылку внизу. А также я оставлю ссылку на учреждение, в котором мы подтверждали свои дипломы. Называется оно WES или WES. В общем, процесс выглядит так. Вам нужно 2 бумажки из вашего учебного заведения. Первое — это ваш собственный диплом, и второе — это список оценок по всем предметам. Обе бумажки должны быть на английском языке, то есть либо вы их заказываете в вашем учебном учреждении уже на английском, либо вы получаете это на вашем языке и идете переводить и заверять к нотариусу. Эти документы вы посылаете по почте в Канаду, и вам возвращается подтверждение о том, что ваш диплом эквивалентен такому-то канадскому диплому. Переходим к следующему этапу, и это заполнение анкеты. Когда у вас на руках уже есть результаты теста по английскому и подтвержденные дипломы, вы можете заполнять саму анкету онлайн. На мой взгляд, это не трудно, просто немного долго и нудно. После того, как мы заполнили анкету, мы сможем увидеть, сколько баллов мы получили на самом деле. И все, что нам остается теперь, это ждать приглашения. Итак, переходим к следующему этапу. Вы получили invitation to apply. Теперь у вас есть всего 60 дней, чтобы собрать все документы и сделать медицинские проверки. Именно поэтому так важно, чтобы дипломы уже были у вас на руках.
Итак, какие документы вам понадобятся скорее всего? Подтверждение дипломов, как я уже сказала, паспорта, справка от полиции. В Израиле ее можно просто заказать на сайте полиции за небольшую плату, ее вышлют прямиком в посольство. Дальше. Доказательства вашего профессионального опыта за последние 10 лет. Для этого с наших настоящих работ мы посылали расчетные листки и контракты, в которых написаны наши рабочие обязанности. Для прошлых работ мы просили письма, которые подтверждают, сколько мы там работали, и также расчетные листки, чтобы подтвердить нашу зарплату. Сертификат о браке. Напоминаю, женатыми быть не обязательно, но тогда вам нужно доказательство совместного проживания. Справка из банка за последние несколько месяцев. Напоминаю, что одно из обязательных условий получения ПМЖ в Канаде – это обладание определенной суммой на счету. И вам надо будет сделать медицинские проверки, на которых вам сделают рентген груди, анализы крови и какие-то общие проверки. В конце все документы нужно отсканировать и закачать вашу анкету на сайте канадской иммиграции. И последний этап – это ждать окончательного подтверждения из Канады. Обратите внимание, что срок визы, которую вы получите, это будет год с момента медицинских проверок, а не с момента получения визы. То есть, если в Канаде займет примерно на пару месяцев пересмотреть ваши документы, то с момента получения визы у вас будет примерно 10 месяцев, чтобы эмигрировать. В общем, это и есть сам процесс. Он немножечко долгий, но в принципе это было не слишком трудно все это сделать самим. Я надеюсь, что это видео поможет вам разложить все по полочкам и понять, как работает этот процесс. Желаю удачи, высоких баллов и попутного ветра. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, если вам интересна тема иммиграции. С вами была Олеся, до новых встреч, баюш!